Леня Храпова, 4 года, город Москва, арбузик, юноморец. Он приехал из Херсона, из зелено-голубого, прыгнул в кузов из вагона, из зелено-голубого, звенел на перекрестке желтым, красным и зеленым, машет мальчику матроски бодрым хвостиком зеленым. И со звоном в голове мчит арбузик по Москве, а любители арбузов все, включая карапузов, догоняет этот кузов, чтобы лучший из арбузов целовать и обнимать, и за хвостик поднимать. Всех арбузов он краснее, потому что из Херсона. Всех арбузов он вкуснее, потому что из Херсона. Он особенно звенит, потому что из Херсона. Он ужасно знаменит, потому что из Херсона, из зелено-голубого, с херсонского вагона, из зелено-голубого в день ненастный, даже грустный, прискакал не принц в карете, а прекрасный, самый вкусный из арбузиков на свете.